Приветствую вас на моем канале, дорогие друзья. На этом канале, как всегда, все о нем. Благодарю вас за лайки, за комментарии, за донаты, за то, что вы делитесь моими видео со своими знакомыми. Пусть Вселенная поблагодарит вас 1000 раз больше. Сегодня мы будем смотреть интересный расклад. Что ему стучит, гремит, дверь открывает, на порог ступает. Что его побеспокоит и что его успокоит. Для того, чтобы вы определили, подходит ли вам этот расклад, посмотрите, как вас считывают карты Таро, то есть в какой энергии вы сегодня находитесь. Сегодня у вас какой-то кризис. Возможно, денег пока что нет. Или вы без отношений. Вот вы ушли из отношений. Человек, который освободил специальное место для того, чтобы найти новые отношения, новые эмоции, новую работу, новую любовь. То есть вы сейчас находитесь в поиске, у вас такой фриланс, свободный человек. Но достаток в вашей жизни присутствует. То есть все необходимое у вас есть. Вы много трудились для того, чтобы обеспечить себе комфорт. Возможно, вы были в треугольнике и пострадали от воздействия какой-то третьей силы. То есть какая-то сила на вашу жизнь действовала разрушительно. Поэтому вы и избавились от плохих эмоций. То есть кто-то пытался с вами бороться, состязаться, сравнивал себя с вами. Вот, и вы поневоле втянулись в это соревнование, в эту борьбу, хотя вам это абсолютно не нужно. Возможно, вы занимались физическим трудом или спортом. Возможно, это была умственная работа, когда вы с кем-то в голове у себя переговаривались, вели диалоги. Ну вот выпала самая счастливая карта в колоде, туз пентаклей, которая говорит, что высшие силы дают вам шанс исправить ситуацию. То есть вы можете обрести возможность заработать большие деньги благодаря своим знаниям и получить ценные бумаги, восстановить свое здоровье. Может, оно у вас и так отличное. Вот, и на долгие годы найти отношения такие долгосрочные. То есть сейчас у вас есть на это шанс. Но туз пентаклей — это карта медленная, поэтому вы должны понимать, что это все может произойти не так быстро, как бы вам хотелось. Хотя у некоторых уже вот вы как бы достигли результата. Когда выпадает туз пентаклей, это самая счастливая карта колоды. То есть вы сейчас имеете возможность обрести настоящее счастье в жизни, счастье в любви. Вот, поэтому тот, кто услышал, тот использует этот шанс. Даже медленно, постепенно, работая над этим вопросом, вы идете к длительному счастью, к процветанию, изобилию, достатку. То есть вы к этому идете. На этом завершаем сигнификацию и будем смотреть расклад. Итак, сегодня карты Таро нам расскажут о вашем спутнике, о партнере, о том человеке, который для вас интересен. Загадайте человека, о котором вы будете смотреть. Представьте его глаза, улыбку, вспомните. Вспомните какие-то ваши встречи, если они были. Вот. Почувствуйте энергетически, почувствуйте своего партнера. Для того, чтобы вы точнее определили, подходит ли вам этот расклад. Потому что не все могут подходить расклады. Такое бывает. Людей много, а расклад один. Это не индивидуальная работа. Поэтому выбирайте. Что же ему стучит?
Что же ему гремит? Что ему дверь открывает или кто? На порог ступает. Кто или что? Кто или что его побеспокоит? И кто или что его успокоит? И совет для вас. Как вам вести себя в данной ситуации? Ну вот теперь мы посмотрим, что ему стучит. А ему стучит ситуация, в которой ему придется защищать свое место под солнцем, то есть то место, где он живет, то, что он считает главным в своей жизни. Вот те его жизненные ценности ему придется защищать. Он не хочет пускать никого на свою территорию, поэтому он вынужден будет защищать ее. Ему придется взять меч, видите, и убрать из своего пути все ненужное. Убрать. Возможно, даже ему придется деньги платить. Возможно, этому человеку предстоит хирургическое вмешательство. По этой карте иногда такое бывает. Но для того, чтобы у него была возможность двигаться. Также у этого человека, как вы видите, очень много вредных привычек, страстей каких-то. То есть он находится под контролем и привязан к своей темной стороне. Ну, у каждого человека есть темная сторона и светлая. Возможно, он борется со своими вредными привычками и хочет их убрать из своей жизни. И вот эта ситуация борьбы и показана на этой карте, что он борется, убирает из своей жизни все ненужное. Но вот такая у него в жизни наступила ситуация. Может быть, он об этом пока еще не задумывался, но вот скоро будет. Гремит. А гремит ему справедливость. То есть все, что у него в жизни случилось и случится, это все будет по справедливости. По справедливости у него в жизни, возможно, было разрушение, потеря собственности, потеря друзей. То есть он что-то потерял. Возможно, пострадала голова, может быть, удар по голове, может быть, нарушение опорно-двигательного аппарата. То есть человек мог получить удар по голове и в результате потерять уверенность в жизни. Но эта ситуация, она завершается. То есть человек по справедливости ответил. И теперь у него впереди, видите, состояние прекрасного здоровья, наполненности светом, огнем. Человек будет быстро соображать, быстро действовать, если он избавится от этого вот вреда, который ему причинили высшие силы, не побоюсь сказать. То есть каждому свою. Вот, и теперь этот человек набирается сил, выздоравливает, и он стоит перед выбором, как же дальше использовать эти силы, этот ум. Он ясно теперь видит, что у него было в прошлом, вот это разрушение, болезни, то, что он сам себе принес в жизнь. Вредные привычки, он все это осознает. Он все это осознает и понимает, что по справедливости нужно от этого отказаться. Чтобы соблюдать справедливость, нужно быть честным человеком, нужно взвешивать, кто что для тебя сделал и что ты для него сделал, чтобы была справедливость. То есть человек сам должен восстанавливать этот баланс. Он об этом вот сейчас задумался. Поэтому он сейчас стоит перед выбором, кого же он может выбрать. В друзья, в знакомые, в родственники. То есть есть у него и друзья, и знакомые, и родственники, но он будет выбирать, кто из них настоящие друзья, настоящие родственники, настоящие любимые по справедливости.
Вот это жизненно необходимо ему сделать. Жизненно необходимо ему сделать выбор. И вот по этим картам от 6 до 11 месяцев будет длиться вот этот период, когда человек будет восстанавливаться. От 6 до 11 месяцев, пока он не восстановит во всех областях справедливость, вспомнит все свои жизненные ситуации прошлого, поступит там по справедливости, если можно исправить то, что можно исправить. Но то, что нельзя исправить, уже исправить нельзя. Вот, поэтому вот это ему гремит. Вот такая ситуация анализа своей жизни. То есть пришел период проанализировать то, что у него было. Кармический такой год. Дверь открывает ему врач или военный. Вот. Человек очень мудрый, постарше его. Хирург, возможно, вот с ножичком, видите? Вот. И с этим человеком он будет спорить. Или, ну, если это реабилитолог, возможно, будет вот восстанавливать как-то физическое здоровье. Возможно, это начальник его захочет как-то посетить или проведать, и он будет спорить за деньги. Возможны споры за деньги. Но что ему может сказать мудрый человек? Работать надо. Ты умеешь работать, но работать нужно больше и лучше, и тогда у тебя будут и деньги, и возможности больше и лучше. Так что ему открывает дверь его начальник, он его может пригласить на работу. Работа есть, для него подходящая. Ну, надо будет ему подучиться, сдать какие-то экзамены, и можно будет работать дальше. На порог ступает. А вот человек опять хочет как-то изменить свое сознание при помощи каких-то веществ. Так, но он становится мудрее, сильнее, благодаря изобилию и достатку своего рода. То есть на данном этапе он использует родовые знания, родовые ресурсы. И хочет этими ресурсами также совершить энергообмен, то есть заплатить тем людям, кому должен. И вот такой период у него наступил, переосмысление его жизни. То есть сила должна быть во благо использована. Тогда это приведет к изобилию его рода и к его изобилию. Когда он отдаст долги и с чистым сердцем будет готов к изобилию. Вот это ему на порог вступает. Семья вообще-то, если честно сказать, то ему на порог вступает семья. Человек может и заработать большие деньги, и вступить в брак. Но сначала нужно вот избавиться от иллюзий, выбрать что-то одно и работать в этом направлении. Что этого человека может побеспокоить? Давайте посмотрим. Ну, работа его и может побеспокоить. То есть ему придется повышать квалификацию, изучать новые знания. Вот, обучаться у кого-то, даже у молодых людей. Ну и молодые люди также будут у него обучаться. Ему придется вот совершать поездки на дальние расстояния, это будет удачно. И также, возможно, ему просто нужно где-то переехать на дальнее расстояние или приобрести транспортное средство. Также человеку нужно уже стать более мудрым и самому себя обучать, и обучать еще кого-то. То есть он будет наставником для кого-то. Вот. Вот. Это его, конечно, может беспокоить, потому что человеку хочется как бы
Ну, возможно, ездить не хочется, возможно, не хочет с молодыми людьми общаться, с такими любознательными молодыми людьми, но придется. Возможно, обучать кого-то не хочет. А что же этого человека успокоит? А все-таки вот общение с молодыми людьми успокоит. Ну, возможно, секс, потому что вот ему выпадает действительно вот спокойствие, когда у него все как бы по мерочке, всего отмерено поровну, радости, печали поровну, то есть баланс. Денежек на все хватает, но на то, что самое как бы самое необходимое. Вот и чувства будут у человека. А живет постепенно. И ангел-хранитель, посмотрите, с большими крыльями. И шанс обрести настоящую любовь божественную. То есть он действительно узнает, что такое любовь настоящая. Но в этот раз может быть от ребенка. Если у него есть ребенок, или если у него есть знакомые молодые мужчины или женщины, то вот он от этих людей может получить опыт, уважение, силы, энергии может набраться. Вот такая возможность у него есть. Возможность обретения чувств, наполнения чувствами. И какой же ему совет? А совет ему работать, развивать вот именно рабочую сферу деятельности. Возможно, перевозки грузов на расстояние, торговля. Эти сферы деятельности будут для него успешными. Ну, даже работа в интернете также приветствуется. То есть человеку нужно отдыхать, наполняться силами, работать и отдыхать. То есть это должно быть гармонично и поровну. И человеку нужно избавиться от треугольников. То есть если он будет в треугольниках, то не будет вот этого состояния комфорта, изобилия. Человеку нужно избавиться от треугольников, от чужого влияния, подлечить сердце, возможно, успокоиться, избавиться от стресса и больше внимания уделить себе, наполнить себя. Возможно, таблеточки кругленькие, видите, таблеточки возможно попить, послушать пение птиц, вот здесь птицы, какие-то экзотические развлечения будут в пользу. Природа. Обновить гардероб, возможно, пора. Причесочку. То есть поухаживать за собой человеку нужно. И заниматься делом. Выздоровеет. Все будет у него хорошо. Завершаю расклад. Я думаю, этот расклад будет вам полезен. Делитесь этими знаниями с окружающими. Перешлите это видео своим знакомым, если они нуждаются в помощи. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Благодарю вас за донаты, благодарю вас за комментарии. До новых встреч!